Это улица Краснодонская, города Донецка. По словам жильцов, отопительный сезон здесь начался не очень удачно. Вчера во время слива воды подвал полностью затопила. Теплая кофта, носки, обогреватель. Так дончанка Инга спасается от холода в квартире. Говорит, на 15 октября возлагала большие надежды. Дома хочется чувствовать себя уютно, но горячими батареи так и не стали. Сегодня 15 число, должно быть отопление. Вчера все это шумело. Ну так немножечко. Мы думали, будет тепло уже, но ничего. Соседи Инги подтверждают, всю ночь слышали, как в батареях шумела вода, но утром поняли, что потеплеет в их квартирах не скоро. Подвал дома оказался затопленным. Рассказали, трубы теплосети в их доме перед отопительным сезоном работники коммунальных служб не проверяли, поэтому авария людей не удивила. Пустили воду, а краны были не закрытые, и два часа лилось в подвал, полным напором вода шла. С лесарей не было дождаться. Пришли через два часа. А вот в больницах и детских садах Донецка тепло заверяют в мэрии. Обогревать их начали прошлой ночью. В этом дошкольном учреждении информацию горсовета подтверждают. Отопительный сезон начался с 14 числа. Тепло дали. В группах тепло и очень уютно. 20 градусов тепла. В школах потеплеет через две недели, когда закончатся каникулы, рассказывает начальник управления по связям с общественностью. Сколько домов не отапливается в Донецке, в горсовете пока не знают, но обещают, все проблемы решат до конца месяца. Все те проблемы, которые будут решаться, у нас есть по закону на это две недели, то есть сейчас идет наладка. И тепло в квартиры будет подаваться по графику, то есть в зависимости от погоды, от температуры воздуха из пяти тысяч с половиной ориентировочно домов э, жилого фонда осталось неподключенным около 400, то есть это меньше 10 процентов. Подключены все объекты социальные. Также Максим Ровинский сообщил, в дончане задолжали теплосети около 130 миллионов гривен. Людей просят погасить долги, иначе для неплательщиков отопительный сезон закончится, не начавшись. Злата Байрачна, Алексей Костюк, Панорама.